там такой красивый мальчик? Кто там такой красивый? Всем привет. Привет, скажи. Привет, привет. Ребята, привет. Да, привет, привет. Кто там такой красивый? Мамин Мишуля. Мамин Мишулька, да? Мы только проснулись. Но Мишуля уже покушал, переоделся. Да, Мишуня? Мишуня покушал уже? Мишуня, Мишунька, Мишуня мой. Мишуне 9 месяцев. Он у нас еще ничего не говорит. Ну, один раз сказал мама. То неосознанно. Ждем, пока заговорит. Ну, вообще же, ну, как бы я не расстраиваюсь, что он не разговаривает, потому что, ну, мальчики же позже говорят, чем девочки. У меня есть еще старшая дочь, ей 16 лет. Чуть не сказала 17. Вот. Она вообще у меня начала говорить в 7 лет. Ну, как бы, ну, девочки всегда раньше начинают говорить, правильно же? Он же мальчик у нас. Он же у нас мальчик, этот мальчик. Да, мальчишечка мой? Ты мой мальчишечка маленький. Красавчик мамин. Короче, мы сейчас спать, а потом гулять. Папа нам уже коляску вынес, она уже стоит на первом этаже. Да, мы живем в многоэтажном доме. Ну, как многоэтажном? 5. На 3-м этаже. Вот. Все, мы сейчас поспим. Часик-полтора. Как получится, короче. И пойдем гулять. Пока Миша будет спать, мне нужно сходить в душ. Сейчас, ребят, экспресс-макияж. Быстренько. И пойдем с Мишуткой гулять. Спать мне его не получилось уложить. Не хочет пацан спать. Ну, что я сделаю? На улице поспит тогда. Так, тональный крем я уже нанесла. Сейчас ресницы накрашу по-быстрому, прям по-быстрому. Потому что эта челка, я вообще не знаю, бесит меня. Но без челки я тоже, посмотрите. Ужас! Вообще. Муж мне говорит, убери челку, а я не хочу, потому что мне тут морщину закрывает. Мишуля, сейчас пойдем с тобой гулять. Сейчас пойдем. Сейчас мама свои очи намажет. Рибла накраси. Чи як там говорять. Как-то так. Пойдем гулять, но там на улице ветер такой сильный. Так, ну что. Кажется, вот этот глаз меньше накрасила. Надо еще подкрасить. Мишуля сидит возле сушилки. Там белье у меня развешено, сушится. А он сидит возле сушилки и белье снимает. Да, Мишуля? А потом мама обратно все вешает. Ну, короче, процесс такой, что целый день вешаем белье. Так, надо порумяниться чуть-чуть. Чуть-чуть зарумяниться. Вот так вот. Вот так вот. Не сильно. Я ж не матрешка. Да, Мишуня? Мама же не матрешка. Подбородок второй не выделяем. Зачем он нужен? Так, брови мазать не буду. Их сначала надо выщипать. Так, все. Так, ну все, пойдем одеваться. Мишуня, пошли одеваться. Ой, ой, ой. А что это у нас такое было? А что это у нас такое было? А? Так, давай. Одеваться будем? И пойдем с тобой гулять. И пойдем гулять. И гулять, гулять, гулять. Гулять, гулять, гулять. Так, что мы? Комбинезон одеваем? Одеваем, потому что на улице холодно. Ну там не холодно, там просто ветер. На улице вообще градусник показывает, что там 11 градусов.
Ну, не знаю, я на балкон вышла, мне так не показалось. Ощущается, короче, не 11 градусов, а чуть-чуть поменьше. Ну и ветер там показывает, погода на айфоне показывает, что ветер 9 метров в секунду. Что-то, мне кажется, больше. Ну, короче, все мне кажется. Мишуня, давай, одеваться, давай. Давай, одеваться. Давай. Кошмар, Миша. Как ты себя ведешь некрасиво, Мишуля? Как ты себя ведешь некрасиво? Да, некрасиво ведешь себя. Давай, оденемся с тобой. Давай, мама сейчас тебе наденет все тепленько, чтобы было Мишутки. Одевайся. Ребята подумают, какой мальчик невоспитанный. Маленький, невоспитанный уже. Какой кошмар, ребята скажут. Боже мой, какой кошмар, Миша. Поднимай головку. Поднимай голову. Голову задирай. Вот так. Опа. Так, где наши валенки? Валенки. Не подшиты старенькие. Так. Миша гулять пойдет, да, Миша? Миша гулять пойдет. Так. Вот так. Давай вот так. Так. Все. Мишуня готов. Мама сейчас оденет курточку и все. Все, мы с Мишуткой вышли на улицу. Идем с ним гулять. На улице, правда, тепло. Тепло, так хорошо на улице. Мишуня. Да, разговаривай. Может, быстрее заговоришь. Мамин разбойник, да? Вот, мы живем возле 14-й школы, гимназии. Дочь у меня там учится тоже в 10 классе. Да, ветер, конечно, большой. Конечно, офигеть. Вот. В больнице мы полежали совсем чуть-чуть. Температуру сбили, и мы сбежали оттуда, потому что, ну, нечего там в инфекции еще всякие болячки ловить. Написала отказную, и мы поехали домой в 9 часов вечера, в 10 часу были дома. Вот. На улице что-то никого нету. Только бабушка с колясками гуляет. И я еще, мамочка с коляской. Мишуня уже засыпает. Вон он. Вон он мой сладкий. Да, Мишунька? Вот. Это мы идем вот вдоль по аллее, вдоль кадетского училища в городе Ейске. Наше. Вот, Мишуня спит. Заснул, пока мы гуляли. Пока мы шли. Вообще город Ейск маленький. Его можно обойти за час вдоль и поперек. Мы уже пробовали. Я с коляской обходила. Вот крыльцо, главный вход. Вообще тут красиво. Еще вот часовню построили тут. Сейчас дойдем, покажу часовню. Красивенькая, такая маленькая. Очень чисто здесь. Очень чисто. Красиво. Мишуня спит. Солнышко ему мешает, конечно, это делать. Вот такая красивая часовня. Купол, крест. Все как положено. Вот.
главная улица города. Вот, когда в город заезжаешь, всегда едешь по этой улице. Всегда. Ну, конечно, можно свернуть в сторону Должанки, но это только летом, может быть. Зимой там делать нечего в Должанке. Но мы иногда ездим посмотреть на море, потому что оно никогда не замерзает. Азовское море, оно соленое, не замерзает. Очень-очень, это я не знаю, какие морозы должны быть. У нас таких морозов не бывает. Это аллея, она молодая, ее сделали недавно. Она была такая некрасивая, асфальт уже весь такой порепанный был, уже корни от деревьев. Его изломали, поломали. Вот. Сейчас сделали аллею, ей уже, наверное, года 4. Вот, и вот мы тут гуляем. Теперь прекраснейшая аллея. Дом новый построили. Его здесь раньше не было, тут был долгострой. Просто котлован вырыли. И стройка замерла. А теперь вот уже года 3-4 тут стоит этот дом, красуется. Красивый. Я все мечтала здесь квартиру, а потом как подумала, машины нет, не хочу. Машины целый день, каждый день, всю ночь нет. Я такое не вынесу. Там дальше поликлиника, взрослая, вторая. Там, конечно, ремонта нет, страшненько. Тут крыльцо отремонтировали и все, на этом закончили. А вот это здание, оно с интересной историей, но я ее не знаю полностью. Врать не буду, когда узнаю, расскажу. Пока не знаю правдивой истории. Оно было с крышей, но крыша у него сгорела как-то. Как-то раз крыша сгорела, короче. Заборчик этого здания такой красивенький, дорогущий. Сколько плитки вбухали, сколько. Ой, печально. Вот. Шуня я его запаковала, в общем, вот, прекрасно лежится, спится, прекрасно себя чувствует ребенок. Такая красивая аллея, мне нравится. Чистенько, уютненько, по-домашнему. Это мы сейчас идем в сторону центра города. Но мы, конечно, до центра сегодня не дойдем, потому что погода не айс. Но сейчас дойдем до Богдана Хмельницкого улицы, тоже большая улица в городе. Покажу вам и пойдем обратно. Это гипермаркет, наш самый первый, который построили в нашем городе. Семейный гипермаркет «Магнит». Большой. Я там работала. Сколько я там работала? 5 лет я там работала. Сначала была продавцом, строилась туда продавцом на прилавок, колбасный отдел. Потом была старшим продавцом в секторе заморозки. Вот. А потом у нас построили гипермаркет на улице Красной. Я пошла работать туда, заведующий сектором колбасного отдела. Очень мне нравилась эта работа. Прикольно. Общение с людьми. Вообще мне нравится такое. Ой. Да, вот, мы приближаемся уже к улице Богдана Хмельницкого. Все дороги ведут к ней, к этой улице. Все дороги, что есть в городе. Потому что она поперек
белое здание. Это школа глухих. Там учатся глухие детки. Вот это вот здание. Там детки учатся глухие. Вот. Это улица Гоголя. Она вот идет туда дальше. Ходит вот туда дальше уходит она. Улица Гоголя. Вот мы с Мишуней дошли до улицы Богдана Хмельницкого. Сюда такая двухсторонняя. Здесь, значит, 4 полосы. И с той стороны 3 полосы. Все равно тут начинается происходить, когда приезжают отдыхающие, они не знают. А, кстати, вот эта вот улица Гоголя, она одностороннее движение. И улица Ростовская вот там вот в стороне тоже одностороннее движение. Когда отдыхающие приезжают, ой, блин, аж песок в лицо. Все, натерпелись, идем обратно. Песок в лицо прям летит. Кошмар. Большая стоянка с этой стороны и с той стороны большая стоянка. Все, идем обратно в наш микрорайон второй. Где-то слышу музыку русская народная, не могу понять где. Собаки, как обычно, целая свора собак. Они как бы безобидные, не чипированные все, ну блин, страшно все равно. Это же собака, что ей в голову придет. Очень много у нас пенсионеров в городе, очень много. Ну а куда без них, без пенсионеров наших? Они есть везде, в любом городе. Вот, спускаемся. Вообще мне город Ейск нравится, красиво. Ну, местами, конечно. Не стала бы обобщать весь город. Местами красивый. Но вообще, кто приезжают, отдыхающие, многие потом возвращаются. Еще раз. Еще много-много раз. Вот это корпус рынка в втором микрорайоне. Вот вход. Вот этот вот вход в рынок. Тут вообще маленький такой рыночек. Очень маленький. Рыночек маленький. Тут все закрыто. Ну, не будем заходить. Там магнит косметик, магнит. Все дела. Погода, конечно, все-таки нас не радует никак. Не хочет нас радовать погодка. Так тепло, но ветер очень сильный. Очень сильный ветер. Хулигашик мамин. Да, Мишуня? Мишуня не хочет спать. Ну, потому что он, во сколько мы с ним, в 10, в начале 11-го вышли на улицу. И он меня проспал до 2 часов. Мы с ним в 2 часа домой зашли, покушали, пообедали. Вот. Чуть-чуть дома потусили и пошли опять на улицу гулять. Да, Мишуня? 2 часика мы дома посидели и пошли вот в 4 часа опять пошли гулять. Погода как бы теплая, но ветер, зараза, сильный. Мы вот тут между домов ходим по дворам, чтобы хоть поменьше ветра было. Не выходим сейчас на аллею туда, на Коммунистическую, потому что ветер там очень сильный. Если верить прогнозу, то 13 метров в секунду. Вот. Поэтому мы не ходим туда сейчас. Тут гуляем. Собачкам вообще без разницы. Ветер, не ветер. Солнце, снег, дождь. И вон резвятся. И вот таких вот собак очень много по городу. Очень много.